Служба помощи мамам-почемучек. Что у вас случилось? Ребенок спрашивает, почему мы кашляем при простуде. Помогите. Когда мы заболеваем, в наши дыхательные пути попадает мерзкий вирус или бактерия. Они злобно смеются и раздражают наше горло. А кашель — это уборка, чтобы поскорее выгнать злобных гостей. Мышцы сокращаются, выталкивая слизь, микробы и лишнее вместе с воздухом.